Привет, ребята! С вами Влад и Дима, и сегодня мы приехали на Киевское море. Вот там находится гидроэлектростанция. Вот это детская площадка и так называемое детское озеро. Здесь оно всегда теплое, здесь мамы с детьми плавают. Грузимся ехать. Сколько ему лет сохранилось? Конечно же, все раскручено будет. Ну и все. Там мыша какая-то! Ёб твою мать! Хомяк! Где? Барсук!